писать сегодня, как обычно. Так, запись включена нашего заседания, и можно будет в записи посмотреть, если вы какие-то материалы или не успеете усвоить, или пожелаете в более спокойной обстановке с ними познакомиться. Значит, сейчас я попробую настроить свой рабочий стол окончательно, и мы начнем нашу работу. Так, подсветка мне пока мешается. 1, 2, 3, 4, 5. Пожалуйста, отметьте, все ли слышно, все видно, и нет ли каких-то... Раз, два, три, четыре. Слышно меня? 1, 2, 3, 4, 5. Должно быть слышно. Ну, регулируйте на своей стороне звук. И презентацию вы тоже можете увеличить, так, чтобы она у вас была на полный экран видна. Но я в какой-то момент традиционно буду переключаться на свой рабочий стол. Значит, сейчас у нас присутствует 26 человек. Давайте начнем нашу работу. Я начну с того, чем мы, собственно, в прошлый раз занимались, потому что это будет целая серия, и, по сути дела, сейчас будет продолжение того материала, на котором я в прошлый раз остановился. Но я отключу свою камеру, чтобы не отвлекать ваше внимание, а вас попрошу презентацию сделать на полный экран, чтобы вам удобнее было смотреть. Посмотрите, мы с вами в прошлый раз решали вот такую задачу. Значит, нам дано некоторое уравнение квадратное. Ну, оно бывает иногда линейным, если коэффициент при х квадрате равен нулю. Но, исходя из условия задачи, ясно, что нас этот случай не интересует, потому что посмотрите, как формулируется задача. Найдите все значения параметра а, при которых уравнение имеет два корня, и причем разных по знаку эти корни. То есть мы предполагаем, что заведомо уравнение имеет два корня, а это означает, что уравнение должно быть заведомо квадратным. Линейное уравнение может иметь не более одного корня. Дальше, для решения этой задачи я выделил три способа, три приема. Ну, каждый из этих приемов по-своему называется. Вот посмотрите, первый прием. Он всегда, любой из этих приемов, которые сейчас будут демонстрироваться, они будут на протяжении всех будущих наших задач тоже встречаться. И мы их будем как бы культивировать, продолжать, развивать. Вот посмотрите, первый способ. Мы всегда, коллеги, начинаем с необходимого условия. То есть предполагаем, что наше уравнение имеет два различных корня разных знаков, и пытаемся получить условия. И вот первый прием, который называется условно, на нашей кухне будем называть его методом Виета, он состоит в чем? Ну, первое условие. Если у меня есть два корня, то у меня дискриминант должен быть больше нуля. И это мы отмечаем. То есть получается сразу же первое условие, что дискриминант больше нуля. Дальше, второе условие, посмотрите. Корни уже есть два корня, и чтобы они были разных знаков, нужно, чтобы произведение x1 на x2 было отрицательным. То есть один корень тогда будет обязательно положительный, а второй корень обязательно будет отрицательным. Значит, произведение корней должно быть отрицательно, а это означает, что по теореме Виета отношение свободного члена к коэффициенту при х квадрате должно иметь отрицательный знак. То есть а минус 2 поделить на а плюс 1 должно быть строго меньше нуля. Вот в этом состоит первый способ. Значит, мы с вами выделили необходимые условия. Теперь давайте проверим, будут ли эти условия достаточными. Ну, на самом деле, конечно, будут. Почему? Потому что если дискриминант больше нуля, то у нас корни больше нуля. И если у нас с вами произведение корней имеет отрицательный знак, то значение тоже у этих корней
будут разные по знаку. Один корень обязательно будет положительный, а второй корень будет отрицательным. Так что эти условия будут необходимыми и достаточными, а через некоторое время мы даже уточним и покажем, что на самом деле одно из условий здесь будет являться лишним. Но это результат анализа, и не сразу сообразить, что можно сообразить, что на самом деле одно из условий здесь уже является лишним. Давайте посмотрим следующий способ. Следующий способ я условно назвал графическим методом, но он тоже хорошо известен. То есть мы рассматриваем функцию, как квадратичная, значит, вот задана квадратичная функция, и пытаемся выделить ситуацию, которая нас интересует. Посмотрите, значит, ну, во-первых, мы рисуем сразу же графики функций и пытаемся понять, какие из этих условий будут необходимыми, какие будут достаточными. Значит, я рассматриваю первый случай. Итак, событие случилось. А в чем состоит событие? Что у нас есть два корня, и эти два корня имеют разные знаки. Я начинаю рассуждать. Ага, если есть два корня, то это парабола. Ветви параболы либо направлены вверх, либо вниз. И я рассматриваю два случая. Видите, у меня вот здесь стоит значок совокупности. Значок совокупности, значит, вот мой курсор должен быть сейчас виден, значок совокупности, и рассматриваются два случая. Первый случай, когда ветви параболы направлены вверх, то есть коэффициент при х квадрате принимает значение больше нуля. И второй случай, когда а плюс 1, то есть коэффициент при х квадрате, отрицательный, и ветви параболы в этом случае направлены вниз. Теперь посмотрите, если два корня, то парабола проходит либо вот так, как я вижу, как я рисую на картиночке. Коллеги, видно ли мой курсор? Курсор виден сейчас на экране? Пожалуйста, плюсик, да, виден, да? Тогда не буду никаким маркером выделять, если виден курсор. Итак, смотрите, парабола походит либо так, как вот нарисовано слева, либо так, как нарисовано справа, но нас интересует как раз третий случай, когда парабола выделена красным цветом. Только в этом случае у нас корни будут лежать по разные стороны от точки 0. Значит, а чем отличается левый случай, правый случай от среднего? Ну, легко заметить, что значение функции в точке 0 для параболы, открашенной красным цветом, является отрицательным. Но вот это условие я здесь и записал. Итак, первый случай, когда ветви параболы направлены вверх, тогда в точке 0 значение функции должно быть отрицательным. Точно так же на второй картинке, посмотрите, случай, когда ветви параболы направлены вниз, у нас тоже может быть три картинки, когда парабола имеет две точки пересечения с осью иксов, и нас интересует средний случай, когда ветви параболы по разную сторону проходят от точки 0. Значит, и мы сразу же выделяем в этом случае, что значение функции в точке 0 должно быть строго положительным. Итак, у нас реализуются две возможности. Первая возможность, если ветви параболы направлены вверх, то значение функции в точке 0 должно быть отрицательным. Если ветви параболы направлены вниз, то значение функции в точке 0 должно быть положительным. Это необходимое условие. Теперь опять на минуточку останавливаемся и давайте задумаемся, а будет ли это условие достаточным. Ага, смотрите, как я рассуждаю. Если у меня а плюс 1 больше нуля, то это парабола, ветви которой направлены вниз. И значение функции в точке 0 отрицательно. Это что означает? Что в точке 0 парабола лежит ниже оси иксов. Ниже оси иксов. А это что означает? Что ветвям-то параболы надо еще подняться, и ветвь вверх направлена. Тогда какой вывод? Ясно, что одна ветвь пройдет слева, а другая пройдет справа. И это означает, что точки пересечения вот этой параболы, у которой значение функции в точке 0 отрицательно, обязательно одна точка пересечения будет слева от нуля, а вторая будет справа от нуля. Точно такие же рассуждения мы проводим и во втором случае. Ветви параболы направлены вниз, значение функции в точке 0 положительным оказалось, но ветвям параболы-то надо где-то опуститься. Значит, а как эти ветви должны опуститься? Обязательно одна из ветвей пойдет слева от нуля,
а вторая обязательно пойдет справа от нуля. Так другого быть не может. А это как раз и будет означать, что точки пересечения будут лежать с осью иксов по разные стороны от нуля. Это вот второй способ, это способ геометрический, графический вернее. Ну и, наконец, третий способ, я его условно назвал метод горба. Он состоит в следующем. Посмотрите, мы уравнение, которое изначально было задано, записываем несколько иначе. А именно, слагаемые, содержащие переменную x или неизвестную x, собираем в одну часть, а все другие слагаемые перебрасываем в другую часть. То есть получается, грубо говоря, слева стоит некоторая квадратичная функция, а справа некоторая линейная функция, а точнее это просто тождественная константа какая-то. Значит, для чего мы таким образом записываем уравнение? Ну, для того, чтобы увидеть, что вот в этом случае у нас с вами один корень сразу известен. То есть, если в левой части у нас с вами есть квадратичная функция, то мы знаем, что она обязательно проходит через начало координат, через точку 0, 0, потому что при x равном нулю левая часть обращается в 0. То есть, один из корней у квадратичной функции, стоящей в левой части уравнения, является точка 0. Парабола, другими словами, проходит через 0. Ну и посмотрите, в первом случае, если ветви параболы направлены вниз, то у нас размещение параболы, посмотрите, либо вот такое слева от нуля парабола проходит, либо справа от нуля проходит второй случай, который может быть реализован. А теперь давайте посмотрим. Я вот специально пунктирной линией выделил ось Y. И давайте посмотрим, какой из случаев нас интересует. Посмотрите, нам нужно, чтобы два корня размещались по разные стороны. Посмотрите, если мы константу прямой y равная 2 минус а проводим выше оси иксов, видите, то тогда эта прямая пересекает и в первом случае параболы, и во втором случае параболы. У нее получаются корни. Вот смотрите, в первом случае оба корня получились отрицательные, а во втором случае оба корня положительные. То есть еще раз, прямая y равная 2 минус а, как бы она ни проходила, значит, это прямая параллельно оси иксов. И если эта прямая проходит выше оси иксов, то мы видим, что у нас точки пересечения либо оба положительные знаки имеют, либо оба отрицательные знаки. А вот если у нас эта прямая проходит ниже оси иксов, то тогда вот красная линия выделена, то мы как раз видим, что в этом случае одна ветвь параболы пересекается всегда слева, а другая всегда справа. Отсюда у нас с вами получается условие, которое мы и связываем с методом горба. А условие это будет заключаться в следующем, что если ветви параболы направлены вниз, то две точки пересечения с разными знаками получается только в том случае, если правая часть вот этого уравнения 2 минус а лежит ниже оси иксов прямая. Y равная 2 минус а лежит ниже оси иксов. То есть число 2 минус а должно быть отрицательным. То есть оно должно попадать вот на оси Y в ту часть, где у меня штриховка наведена на оси иксов. Ну и во втором случае, смотрите, совершенно аналогичная ситуация. Если ветви параболы направлены вверх, то у нас парабола, проходящая через 0, имеет либо вот такой вид парабола слева, либо парабола справа, проходящая через точку 0. И опять посмотрите, нам нужно, чтобы горизонтальная прямая пересекала ветви нашей параболы с разными знаками. То есть точки пересечения по оси абсцисс должны иметь разные знаки. Но ясно, что это реализуется только в том случае, если прямая проходит выше оси иксов. То есть на оси Y значения 2 минус а должны быть выше, чем 0. То есть вертикальная, горизонтальная прямая, вот красная, которая проведена, она по оси Y должна проходить выше, чем 0. То есть 2 минус а должно быть положительным. Ну, в результате вот у нас получается тоже два случая, которые вот мы будем называть методом горба. Полезно точно так же проверить, будет ли это условие достаточным. То есть я проверяю, ага, вижу, что у меня ветви параболы направлены вверх,
низ в первом случае, и если прямая проходит, и если два минуса меньше нуля, то прямая проходит ниже, и точки пересечения будут иметь с этой параболой разные знаки. Ну и во втором случае совершенно аналогичное рассуждение. Теперь очень полезно всю вот эту информацию, которую мы с вами получили, свести, ну, вот такую в единую таблицу. Посмотрите, что у нас с вами получилось. Значит, давайте мы как бы абстрагируемся от конкретной задачи, которая у нас была, и попытаемся ответить на вопрос в самом общем случае. Неважно, какие здесь у нас параметры, давайте выпишем просто коэффициенты при х квадрате, обозначим буковкой а большое, х при х b большое и свободный член c. И рассмотрим вот такого типа уравнения. ах в квадрате плюс bx плюс c равно нулю. Ясно, что эти коэффициенты а, b и c могут содержать какие-то параметры. Но в зависимости от того, как они будут выглядеть, мы, собственно, и можем выписать условия и решение получить. Посмотрите, если мы решаем задачу, в которой требуется определить, когда корни у этой квадратичной функции будут иметь разные знаки. То есть один корень отрицательный, другой корень положительный. Смотрите, метод Виета, он у нас здесь зафиксирован, так? Первый случай. Графический способ тоже зафиксирован. Я еще раз его переписал. Посмотрите, ветви параболы направлены вверх, в точке 0 значение у нас с вами должно быть отрицательно. Ветви параболы направлены вниз, в точке 0 значение должно быть обязательно положительно. Ну, отсюда у нас получается вот два случая. Совокупность из двух систем решается. Ну и, наконец, метод горба. Посмотрите, здесь тоже все расписано. Мы перебрасываем слагаемое минус c в правую часть. В результате уравнение принимает следующий вид. И мы рассматриваем новую квадратичную функцию, которая обозначена через g от x. g от x равно ax умножить на x плюс b поделить на a. Это квадратичная функция. Известно, что она обязательно проходит через начало координат. Один из корней – это начало координат. И в правой части у нас с вами минус c стоит. Так что уравнение принимает вид g от x равно минус c. А дальше на картинке смотрим, как наши горбы должны пересекаться. Вот у нас с вами есть два горба, которые вверх направлены, и два горба, которые направлены вниз, в зависимости от знака перед x. То есть если а меньше нуля, то у нас с вами ветви параболы направлены вниз. И посмотрите, прямая минус c должна проходить ниже нуля, ниже точки 0. Вот это первый случай. Второй случай. Ветви параболы направлены вверх. Коэффициент при x получается положительный. Ну, при x квадрате здесь получается положительный. Ветви направлены вверх. Значит, опять один из корней 0. Второй либо слева, либо справа находится. И посмотрите, горизонтальная прямая, которая должна пересекать эти параболы, она обязательно должна пройти выше. Синим цветом показан случай, когда два корня будут положительные, либо отрицательные. А вот красный как раз тот, который нам нужен. Корни будут находиться по разные стороны от нуля. Значит, это вот метод горба. Теперь посмотрите, желательно сразу же проанализировать и общую картинку и попытаться получить какое-то краткое условие. И если вы внимательно посмотрите, ну, скажем, вот на первый же случай, метод Виета, посмотрите, тут легко понять, что если у нас а умножить на c имеет отрицательный знак, да, то тогда и произведение а на c будет отрицательно, правильно? Но если частное отрицательно, то их произведение тоже отрицательно. То есть числитель и знаменатель здесь имеют разные знаки. А тогда произведение а умножить на c тоже будет отрицательным. И тогда очевидно, что дискриминант будет строго больше нуля. То есть b в квадрате минус 4ac, 4ac число отрицательно, это уже должно быть больше нуля. Поэтому, вот скажем, в первом случае, посмотрите, в случае, когда у нас с вами метод Виета используется, вот условие, которое у нас с вами выписано на дискриминант, оно является лишним. Его можно, это условие, выбросить. Вот это условие, которое я сейчас выделяю, его можно выбросить.
оно является лишним, излишним. Потому что если а умножить на c отрицательно, то дискриминант уже строго будет положительным. Таким образом, посмотрите, выделяя все случаи и их внимательно рассматривая вот этой таблице, чем эта таблица хороша? Она позволяет сравнить все эти методы. Ну, посмотреть, не ошиблись ли мы где-то. Какие-то условия мы избыточными вполне возможно взяли, когда решали. И мы это с вами сейчас точно обнаружили. И что же у нас с вами в результате получилось? А получилось, что у нас с вами АС должно просто иметь разные знаки. АС должно иметь разные знаки. То есть, если ты хочешь, чтобы у тебя два корня были разных знаков, один положительный, а другой отрицательный, то ты просто рассматриваешь случай, когда АС, произведение А на С будет отрицательным. Или, другими словами, если сослаться на случай, который у нас с вами был в графическом способе, ведь С это значение функции в точке 0, мы отмечали в прошлый раз, тогда произведение числа А на y от нуля должно быть отрицательным. Ну вот так выглядит общий подход к решению вот этой задачи, когда речь идет о корнях разных знаков. Теперь давайте посмотрим случай, когда корни имеют одинаковый знак. И я сейчас переключусь на свой рабочий стол и постараюсь реализовать эти же самые методы, но вот для этого случая. Итак, мы с вами сейчас рассматриваем случай, когда у нас есть, ну, пусть будет то же самое уравнение, или не то же самое, я не помню, ну, наверное, то же самое уравнение, и мы пытаемся решить задачу, когда у нас оба корня являются отрицательными. Значит, давайте я сейчас переключусь на демонстрацию своего рабочего стола и сначала попишу, а потом обратно вернусь к презентации, если мне это понадобится. Так, минуточку, давайте я сейчас включу показ экрана своего. Так, пожалуйста, посмотрите, все ли хорошо видно. Коллеги, отметьте, пожалуйста, видите ли вы, все в порядке ли у нас здесь на моем экране. Пожалуйста. Так, показ экрана еще раз. Да, вот картиночка. Ага. Да, хорошо видно. Ну, давайте опять же точно так же разобьем нашу схему на случаи, которые у нас с вами получаются. Итак, метод Виета. Ну, уравнение вот я здесь перед глазами держу. Посмотрите. Да, ну вот в этом случае, посмотрите, корни имеют только отрицательные, то есть уравнение имеет только отрицательные корни. Ну вот в этом случае, коллеги, мы, наверное, должны все-таки начать рассуждение с частного случая, когда у нас уравнение является не квадратным, а линейным. То есть случай А плюс 1 равно нулю мы с вами должны рассмотреть отдельно. Ну, давайте этот случай рассмотрим. Если у нас коэффициент при А плюс 1 равен нулю, то А у нас равно минус единице, а следовательно уравнение наше примет следующий вид. Минус 2х минус 3 будет равно нулю. Ну, отсюда следует, что 2х равно минус 3, и отсюда следует, что х равно минус 3 вторых. Минус 3 вторых. Какой вывод? Если а равно минус единице, то у нас с вами уравнение имеет корень х равно минус 3 вторых. И этот корень является отрицательным. То есть получается, что мы обязательно должны вот это значение а равное минус единица включить в ответ. Я так и напишу. А равное минус единица в ответ. Этот случай мы с вами должны были отдельно рассмотреть, потому что в этом случае у нас уравнение является линейным. Теперь как будет выглядеть метод Виета? Метод Виета используем, коллеги, и давайте будем смотреть. Посмотрите, по методу Виета мы вспоминаем, у нас с вами дискриминант должен быть больше нуля. Ну, на самом деле, больше либо равно нуля, наверное, надо записать, потому что может быть один корень.
парабола может просто, вершина параболы лежать на оси иксов. Дальше, второе условие. Произведение корней. Если у нас оба корня отрицательные, то произведение корней должно быть положительным, потому что произведение двух отрицательных чисел должно нам дать положительное значение. Но этого недостаточно, потому что если оба корня положительны, то их произведение тоже положительно. И мы вынуждены добавить еще условие о том, что корни x1 и x2 в сумме должны быть отрицательны. Вот теперь вроде бы все хорошо. Давайте еще раз подумаем. Значит, если дискриминант больше нуля, то это больше либо равен нуля, то существуют корни x1 и x2. Но если дискриминант равен нулю, то корни просто совпадают. Второе условие что гарантирует? Что если x1 умножить на x2 положительное, что корни имеют одинаковый знак, то есть либо оба положительные, либо оба отрицательные. Ну и, наконец, третье условие ставит точку. Раз x1 плюс x2 отрицательный знак имеют, то оба корня могли быть только отрицательными. Они не могли быть одновременно положительными. Значит, получается, что вот эти условия будут являться необходимыми и достаточными условиями. Эти условия и необходимы, и достаточны. То есть, по сути дела, решив вот эту систему, мы получим результат. Давайте я пока опущу решение этой системы. Если нужно будет, мы к ее решению вернемся. Я на самом деле на одном из семинаров хочу показать, как я быстро решаю вот эти рациональные неравенства, но это в будущем. То есть я бы очень быстро мог, конечно, решить, но пока эту задачу оставлю, не буду доводить до ответа. Теперь давайте обсудим графический способ. Графический способ, на чем основан графический способ? Используется та же самая идея. Посмотрите, мы выделяем нашу квадратичную функцию, так, и рассматриваем случай, когда у нас парабола, и коэффициент при x квадрате будет иметь разные знаки. То есть, если коэффициент при x квадрате будет положительный, то ветви параболы у нас обязательно направлены вверх. Ну и у нас реализуется либо вот первый случай, либо второй случай, либо третий случай. Вот картиночка. Значит, нас случай интересует какой? Нас интересует случай, когда ветви параболы направленные вверх, и оба корня отрицательные. Вот у меня на самом деле на слайде это окрашено в красный цвет, но я боюсь, что вы его не видите, этот красный цвет, поэтому я его выделю. Вот нас этот случай интересует, чтобы точки пересечения параболы с осью иксов, обе точки лежали слева. А чем этот случай отличается от всех остальных? Ну, я обращаю внимание, что у нас происходит. Что точка пересечения с осью y, она выше нуля. То есть значение функции в точке 0 должно быть положительным. Но этого недостаточно. Почему? Потому что в точке 0, вот у этой параболы значение тоже положительное. Вот оно где. Значит, еще раз. Точка пересечения с осью y – это значение функции в точке 0. И у этой параболы, и у этой параболы это значение выше нуля. Поэтому вот этого условия, просто этого условия, недостаточно. И мы с вами должны добавить еще какое-то условие, которое гарантировало, что мы имеем именно вот эту параболу. Ну, ясно какое-то условие. Если мы с вами должны вот этот случай отделить от этого, то они друг от друга отличаются только тем, что здесь вершина параболы, у правой параболы находится правее нуля, а здесь вершина параболы находится левее нуля. Левее нуля. Таким образом, у нас появляется еще одно условие в этом случае для графического метода, что вершина параболы, точка x0, я ее обозначаю, вот эта точка, она должна находиться левее. Она должна находиться левее. Ну, вершина параболы всегда находится между корнями, в середине между корнями. И если оба корня отрицательны, ясно, что точка x0 должна отрицательной быть. Так, а коллеги, меня не видно? Так, сейчас, минуточку, почему меня не видно? Коллеги, видно? Должно быть все видно. Я что-то испугался даже. Я демонстрирую, я вроде проверяю, у меня как бы
тут монитор-дублер включен, я вижу, что все должно быть видно и слышно. Но тогда я продолжаю. Коллеги, если у кого-то есть проблемы, есть там рекомендации обновить страничку, попробовать еще раз в конце концов зайти. И желательно использовать Google Chrome браузер в качестве браузера. Значит, итак, смотрите, получается, что если у нас ветви параболы направлены вверх, то мы должны выделить вот эту красную параболу. А чтобы выделить этот случай, я выписываю, что есть корни у нашей параболы, то есть корни либо 2, либо 1, но корни есть. Это вот первое условие. Второе условие, что парабола в точке 0 проходит выше оси иксов, точке 0, то есть пересекает ось y при значении большем нуля. Ну и значение в точке x ноликом, вершина параболы x ноликом находится левее, абсцисса вершины параболы находится левее точки 0. Точно так же во втором случае, когда ветви параболы направлены вниз, мы выделяем вот этот случай, вот эту параболу, она тоже у меня окрашена красным цветом, вы этого не видите, ну вот картиночка выглядит вот таким образом. Вот эта красная парабола нас устраивает, потому что только в этом случае у нас ветви будут пересекать ось иксов в точках, которые будут лежать левее. И это условие точно так же формулируется. Ветви параболы направлены вниз, то есть коэффициент при х квадрате имеет отрицательный знак. Смотрите, я это записал. Решение есть, то есть точки пересечения с осью иксов имеются. Значение функции в точке 0, посмотрите, меньше нуля. Но вот у этой крайней параболы значение в точке 0 тоже меньше нуля. И мы должны вот эту крайнюю параболу отличить от этой параболы. И мы ее опять отличаем. И в силу того, что у нас в этом случае абсцисса вершины параболы будет обязательно отрицательный знак иметь, потому что вершина параболы должна находиться слева. Она находится в промежутке между корнями, а раз корни у нас имеют отрицательный знак, то и вершина параболы будет находиться слева от нуля. Значит, легко опять же проверить, что эти условия будут являться и достаточными. То есть, например, если я начну вот этот случай рассматривать. Ветви параболы направлены вверх. Есть точки пересечения с осью иксов. Парабола пересекает ось y в точке больше нуля. Вершина параболы находится левее нуля. Ясно, что в этом случае картиночка у нас будет выглядеть так. И значит, у нас с вами есть два корня или один корень, если у нас дискриминант равен нулю. Этот корень будет находиться левее. Все. Ну, вот так будет выглядеть графический способ. Не буду тут также вот как бы приводить решения. Ясно, что мы, выписав вот эти системы, решив первый случай, второй случай, а затем объединив решение, получим какой-то результат. Как будет работать метод Горба в этом случае? Давайте проанализируем. Я не хочу сказать, что метод Горба всегда хорош, но тем не менее давайте с методом Горба тоже разберемся. Как будет работать метод Горба в этом случае? Посмотрите. Значит, итак, суть метода Горба состоит в том, что мы с вами вот это уравнение записываем несколько иначе. А именно, собираем слагаемые, которые содержат неизвестную, в левую часть, а константу перебрасываем в правую часть. То есть уравнение примет вот такой вид, как оно у меня здесь записано. А дальше пытаемся вот это уравнение решить графически. Для этого я рисую график левой части и график правой части. Ну, график левой части, поскольку это квадратичная функция, я предполагаю, что у меня а уже не равно минус единице, потому что со случаем а равно минус единице мы с вами отдельно разобрались. Поэтому это квадратичная функция, да, и графиком ее будет являться парабола. Причем, что нам известно? Что у нас эта парабола обязательно проходит через начало координат. То есть получается, что у нас опять появится случай с горбами. Либо парабола проходит вот так. Это тот случай, когда а плюс 1 меньше нуля, то есть коэффициент при х квадрате отрицательный. И второй случай, когда парабола проходит, вот горбики находятся внизу. Вот я про эти горбики всегда имею в виду, потому что мы следим за точками пересечения как раз с этими горбами. И значит, горбики находятся внизу, ветви параболы направлены вверх, и второй случай, он будет вот такой. Но в этом случае мы с вами
всегда наблюдаем, что эти параболы обязательно проходят через начало координат. А теперь давайте смотреть. Значит, итак, мы построили графики вот этой части, левой части, в зависимости от того, какой второй корень. Если первый корень отрицательный, а второй 0, то парабола так пройдет. Если второй корень положительный, то вот так парабола пройдет. А теперь посмотрите, здесь в правой части у нас константа, то есть y равно 2 минус а. Это горизонтальная прямая. И мы смотрим, как должна пересекать горизонтальная прямая наши параболы, чтобы точки пересечения имели отрицательный знак. Ясно, что, посмотрите, если вот здесь вот будет проходить эта прямая, то тогда первая парабола, вот эта, пересекается вот здесь, и корни будут разного знака. А если пересекает вот этот случай, то тоже здесь один корень отрицательный, точка пересечения, а здесь положительный. Если же парабола поднимается, то есть прямая поднимается выше, то посмотрите, в этом случае получается у нас два корня положительных, а здесь два корня отрицательных. Значит, какой вывод? Нам надо вот этот случай поймать. А это означает, что 2 минус а должно быть обязательно больше нуля, и это мы с вами должны выделить. 2 минус а должно быть обязательно больше нуля. Значит, прямая, с другой стороны, она не может пройти вот здесь вот выше, согласитесь? Прямая не может пройти выше. То есть прямая должна проходить с какого места? От нуля и до вот этого максимума. Прямая должна проходить от нуля до наибольшего значения. А это условие как у нас получается? Значит, вот прямая у нас задается уравнением y равно 2а. Значит, 2а должно быть строго больше нуля и меньше, чем y с ноликом, ордината у вершины параболы, даже меньше либо равна получается, потому что у нас, по сути дела, тогда тоже точка пересечения будет одна, и корень будет отрицательный. То есть получается, что прямая должна проходить вот через этот отрезок обязательно, но с другой стороны, посмотрите, мы же могли поймать и этот случай, поэтому нам надо как-то еще выделить. А что нам надо выделить? Мы выделяем вот этот левый корень, то есть второй корень. Один корень-то у нас 0, а второй корень z1, давайте его обозначим. И у нас z1 должно быть, вот поскольку этот случай нас интересует, вот здесь у нас прямая пересекает параболу в точках с отрицательными абсциссами. z1 должно быть обязательно отрицательным. Значит, какой вывод? Итак, мы с вами получаем следующее условие. А плюс 1 меньше нуля, то есть ветви параболы направлены вниз. Дальше. Второй корень должен быть обязательно отрицательным. Это мы с вами выделили, вот оно. Вот это условие. И третье, что вот эта прямая, она должна проходить между нулем и до максимума. До максимума, то есть до абсциссы вершины параболы. Ну, а абсцисса вершины параболы – это значение нашей функции, которая в левой части, при единице поделить на а плюс 1. Поскольку здесь второй корень, посмотрите, второй корень z1 легко находится, 2 поделить на а плюс 1, а абсцисса параболы, вершины параболы всегда находится в промежутке между корнями, то есть между 0 и 2 поделить на а плюс 1. А значит, вот абсцисса вершины параболы будет равна половине z1. z1 мы с вами вот нашли, выразили отсюда, из этого уравнения. Потому что второй корень у нас с вами z1, он равен 2 поделить на а плюс 1. А стало быть, абсцисса вершины параболы – это единица поделить на а плюс 1. И у нас значение функции 2 минус а, то есть значение параметра, должно быть таким, чтобы 2 минус а было больше нуля и меньше либо равно, чем вот этого значения. Точно так же, посмотрите, рассматривается и разбрасывается второй случай. Во втором случае, посмотрите, ветви параболы направлены вверх. Значит, один корень должен быть опять отрицательный, а второй проходит через 0, да, чтобы точка пересечения с прямой проходила
в левой части, если я вот так вот прямую буду двигать, я здесь вижу, для этой параболы здесь и здесь точка, не годится, потому что они разных знаков. Здесь и здесь не годится, потому что они тоже разных знаков. Если я опускаюсь ниже, то у нас с вами что получается? Либо вот эти две точки, тогда они оба положительные, либо вот эти точки. То есть мы сосредотачиваем свое внимание вот только на этом случае, и прямая должна проходить опять вот от этого от точки минимума до нуля. И мы этот случай опять выделяем. Значит, что получается? Ветви параболы направлены вверх, я записал это условие, а плюс 1 больше нуля. Корень должен второй быть отрицательным, он слева должен находиться. Вот этот случай мы бракуем, он нам не нужен. А вот этот случай выделяем. То есть z1 должно быть отрицательным. Но z1 легко находится из тех же самых соображений, мы уже искали. Вот значение второго корня. То есть он должен быть отрицательный. И значение 2 минуса, то есть вот эта прямая, которая у нас с вами проходит параллельно, она должна пройти обязательно ниже точки 0, но не ниже, чем вот это значение. А это значение, это опять значение в вершине параболы. И мы вот эти значения численные подставляем в наше выражение, и получается тоже система для вот этого случая. Ну и у нас реализуется либо первый случай, либо второй случай. Таким образом мы с вами решаем совокупность из двух систем. Первая система и вторая система. Теперь, ну вот это будет третий способ. Коллеги, я предлагаю не доводить до ответа. Я думаю, что каждый из вас, если сядет и выпишет эти системы, то значение для А мы сможем найти. Тут главный принцип, я хочу вперед подальше сегодня продвинуться, насколько смогу, чтобы, ну вот как бы не на этой конкретной задаче, на общем принципе. Не возражайте, если я дальше пойду и не буду здесь вычисления производить и находить решения вот этих систем в этом случае. Хорошо. Тогда давайте опять посмотрите еще раз. Тут две важных вещи. Каждый из этих способов, которые мы с вами используем, мы сейчас эти способы будем тащить на еще более разные ситуации, рассматривать произвольные точки, не только точку 0, потом отрезки, интервалы и так далее у нас с вами появится. Но идея всегда одна и та же. Вы всегда сначала проводите рассуждения, выделяя необходимые условия, то есть предполагаете, что решение задачи получено. Тогда какие условия мы должны наложить на параметры, на коэффициенты и на параметры. И всегда тут же пытаетесь понять, будут ли эти условия, которые вы наложили, достаточными. То есть будет ли из этих условий вытекать, что формулировка задачи у вас реализована, выполнена то условие, которое требуется задаче. Ну, мы здесь с вами проверили все. Теперь полезно так же, как и в первом случае, когда мы рассматривали случай корней разных знаков, все опять свести в единую систему. Для этого я вот опять предлагаю рассмотреть вот такую табличку. Значит, смотрите, что в этой таблице. Значит, мы сейчас рассмотрели случай, когда у нас корни, ну и случай r равное нулю мы сразу исключаем, вы помните, его отдельно рассмотрели, и он нам погоды теперь не делает, нам главное сейчас квадратичной функции аккуратно разобраться. Давайте, так, сейчас немножко поправлю объектив, а то косо экран у меня стоит. Ага, значит, давайте рассмотрим случай, когда действительно в левой части стоит квадратичная функция. И мы рассматривали с вами случай, когда оба корня являются отрицательными. x1 и x2 меньше нуля. Ну, корни могут совпадать. Тут я написал два корня, но корни могут совпадать. Они могут быть одинаковыми быть. Теперь смотрите, вот метод Виета, к чему у нас сводился? Вспоминаем, значит, дискриминант должен быть больше или равен нуля, чтобы корни существовали, правильно? Произведение x1 на x2 должно быть больше нуля, если корни разных знаков, но это условие недостаточно. Потому что если корни x1 и x2 положительный знак имеют, то произведение тоже будет положительным. Поэтому у нас появляется еще одно условие, что сумма корней должна быть обязательно отрицательной.
Ну и выписав значение из теоремы Виета, произведение корней — это у нас отношение свободного члена к большому, а сумма корней — это обратный отношение коэффициента при x к коэффициенту при x в квадрате с обратным знаком, мы с вами получаем вот такую систему. Так будет выглядеть метод Виета. Теперь графический способ. Опять же, посмотрите акцент. Первый случай. Если у нас ветви параболы направлены вверх, а больше нуля, то значение функции в точке 0 будет положительным. Должны существовать обязательно корни должны существовать, и вершина параболы должна находиться левее. То есть, если бы я вот так вот нарисовал, то первые три условия тоже были бы выполнены. Но тогда нас не интересует этот случай, потому что оба корня были бы положительны. Нас интересует вот этот случай, а это означает, что мы должны добавить вот это условие, что вершина параболы находится левее нуля, то есть в левой полуплоскости. Ну и второй случай, когда коэффициент при x в квадрате является отрицательным, значит, ветви параболы у нас с вами направлены вниз, корни должны существовать, значение функции в точке 0 отрицательно, мы это видим. Ну и опять этого недостаточно, потому что если бы я нарисовал вот такую параболу, здесь бы тоже все три условия первые были выполнены, но нас бы этот случай не устраивал, потому что корни были бы положительны. Поэтому мы еще добавляем условие, что x ноликом должно быть обязательно меньше нуля. Без этого условия у нас как бы решение не получится. Дальше. Дальше следующий случай, когда у нас задача решалась использованием метода горба. Значит, вот мы опять функцию записали, то есть уравнение записали в таком специальном виде, собрали все неизвестные в одну часть, слагаемые с неизвестными, вынесли AX за скобку, а в правой части остался свободный член. Через g от x мы обозначили вот эту левую часть, это обозначение, тут можно поставить 3 черточки, что это мы обозначили. И тогда наше уравнение приняло вот такой вид. g от x равно минус c. И мы это уравнение опять решаем графически. Значит, чем хороша эта ситуация, когда у нас выделена функция g от x? Ветви параболы у нас с вами либо вверх, либо вниз направлены, но независимо от того, как они направлены, обязательно проходят через начало координат. Потому что x равное нулю является решением, то есть при x равном нулю g от x обращается в 0. То есть парабола обязательно проходит через начало координат. А тогда мы опять рассматриваем два случая. А если а больше нуля, у нас с вами параболы расположены так, и легко понять, что второй корень обязательно должен быть отрицательный, вот он. А прямая, она вот тут у меня красным цветом нарисована, прямая должна проходить ниже, и она не может опускаться ниже, чем точка минимума, иначе точек пересечения не будет. Поэтому вот это вот число, которое в правой части находится, минус c, оно должно обязательно лежать в промежутке от точки минимума до вот этой точки. Вот видите, минус c должно быть меньше нуля, но больше, чем значение функции в точке z с ноликом. А значение в точке z с ноликом легко посчитать. Если вы сюда подставите минус b поделить на 2a, то вы получите вот такое значение. Ну и второй случай, когда ветви параболы у нас с вами направлены вниз. Картиночка нас интересующая вот находится слева. Тут у меня тоже красным выделено. И условия, которые получаются, они тоже такие классические. Z1 будет меньше нуля, должно быть обязательно. Z1, второй корень. А второй корень мы отсюда его находим легко. Это минус b поделить на a. Вот он. Он должен быть отрицательным. Ну и этого недостаточно. Недостаточно, нужно еще, чтобы у нас с вами значение вот, минус c, то есть вот значение правой части прямая проходила в промежутке от нуля до вот этой максимальной точки, вот до этого места. То есть минус c должно быть строго больше нуля, и
оно не может быть выше проходить, выше, чем максимальное значение вот у этой параболы. А максимальное значение этой параболы – это абсцисса, то есть, вернее, ордината у вершины параболы. То есть значение функции в точке z с ноликом. Ну, ясно, что это значение легко тоже найти. Подставив, мы получим значение вот в этой точке у ординаты. Так что получается вот две системы, и их надо решить, два случая в совокупности. И, коллеги, опять же, мы с вами после того, как такую табличку нарисовали, можем провести как бы сводное исследование. Все ли у нас в порядке, все ли мы с вами учли, все ли условия существенны. И вот в этом случае, если вы внимательно посмотрите, то эти условия все будут существенными. Ничего нельзя отсюда выбросить. Итак, посмотрите, что у нас получилось общее. Чтобы у нас с вами уравнение имели отрицательные корни, у нас с вами обязательно должно реализоваться следующее. А умножить на y с ноликом должно быть больше нуля, y в точке 0. То есть а умножить на c, другими словами, больше нуля. Вы можете проверить а умножить на c больше нуля здесь и а умножить на c больше нуля. Дальше. Произведение а на b, то есть значение а на y' от нуля, а y' от нуля это значение b просто получается у нас с вами. Да? Производную мы если вычислим ее значение в нуле. В прошлый раз, помните, когда мы с вами исследовали зависимость поведения коэффициента b, мы это отмечали, что надо взять производную у нашей функции. Производная будет равна 2ax плюс b, это у нас y' от x, и значение производной в точке 0 у нас в точности равно b. То есть а умножить на b, посмотрите, а умножить на b должно быть положительным. Это мы тоже записали. И, наконец, дискриминант должен быть обязательно отрицательный. Во всех этих случаях у нас с вами картиночка будет выглядеть вот таким образом. Итак, на практике, если вы встречаете уравнение с параметром и видите в условии задачу, в которой требуется найти случай вот этот, когда оба корня имеют отрицательные знаки, или есть корни, все корни отрицательные, то есть может быть корни ведь совпадающие, дискриминант равен нулю, то вы вот используете эту схему. То есть либо вы вот как бы общий вывод этот замечаете, либо используете один из этих приемов. В каких-то случаях вполне возможно, что метод горба будет красиво срабатывать, в каких-то случаях, может быть, другие способы будут полезными. Но анализ вот этих трех случаев нас приводит вот к этому утверждению. И, скажем, если предложить детям провести такое исследование и понять, что вот этот случай сводится к решению вот этой системы, это будет красивая математическая теорема. Тем более, если это ребенок докажет сам до этого додумается и покажет, что вот эти условия являются необходимыми и достаточными, чтобы вот это уравнение имело только отрицательные корни, это было бы очень здорово. Если бы ребенок сам смог вот прийти вот к этому условию, показать, что эти условия полностью характеризует вот этот случай, то есть являются необходимыми и достаточными условиями для того, чтобы корни вот того соответствующего уравнения были отрицательны. Ну и, наконец, я хочу остановиться на случае по аналогии, когда корни положительные, оба корня положительные. Здесь мы с вами рассмотрели случай, когда оба корня являются отрицательными. Теперь давайте рассмотрим случай, когда оба корня являются положительными. Я опять не буду конкретный случай рассматривать, а просто давайте для себя зафиксируем, как в этом случае будет выглядеть теорема Виета. То есть все три способа, извините. Ну и начнем с метода Виета, как мы и договорились. Итак, рассматривается тоже квадратичная функция. Значит, еще раз, смысл здесь какой? Что а с ноликом мы случай отдельно не рассматриваем, мы его рассматриваем отдельно, и мы в случае, когда а равно нулю, ну там смотрим, какой корень у нас будет по знаку положительный, отрицательный, и либо включаем его в ответ, либо не включаем. А в общем случае рассматриваем просто квадратичную функцию, которая имеет вот такой вид. А
Б, С. Еще раз, в конкретных задачах А, Б и С это какие-то выражения, которые зависят от параметра. Параметр может быть один, может быть несколько, но чаще всего один параметр в задачах таких учебных встречается. То есть тут какие-то конкретные выражения для А, Б и С присутствуют, и нужно найти условия на этот параметр, от которого зависят эти коэффициенты А, Б и С, при условии, что оба корня у нас с вами будут являться положительными. Значит, смотрите, метод Виета, как мы рассуждаем? Если задача имеет решение, то есть если вот это уравнение имеет положительные корни, так, то мы сразу начинаем необходимые условия выводить. Какие необходимые условия? Первое. Раз корни есть, то дискриминант должен быть неотрицательным. Зафиксировали. Второе. Начинаем размышлять. Ага, если оба корня положительные, то их произведение тоже положительно. Но этого недостаточно. Почему? Ну, потому что корни могут быть оба отрицательные, тогда их произведение тоже положительно. Поэтому у нас появляется еще одно дополнительное условие, что сумма корней должна быть положительна. А дальше используем теорему Виета и выписываем значения для произведения корней и для суммы корней, исходя из вида нашего уравнения, которое мы с вами решаем. Ну, вот так будет выглядеть первый способ. Второй способ, посмотрите. Второй способ графический. Мы опять рисуем графики. В первом случае у нас получается ветви параболы направлены вверх. Парабола должна проходить вот так. Значение функции в точке 0 должно быть положительное. Корни должны существовать. И вершина параболы обязательно должна находиться справа, чтобы оба корня были положительны. Давайте проверим, будет ли это условие достаточно. Ага, если А больше нуля, то ветви параболы направлены вверх. Значение функции в точке 0 положительно, то есть ветвь параболы пересекает ось y выше нуля. Вот здесь пересекает. Дальше, второе условие. Дискриминант больше либо равен нуля. Это что означает? Что корни существуют. Корни существуют, то есть точки пересечения с осью х. А дальше что происходит? Вершина параболы находится правее. А это что означает? Что ветвь графика должна вниз быть направлена. Раз вершина находится правее, то здесь функция еще убывает. Раз вершина параболы находится правее, то здесь функция еще убывает. Ветвь должна быть направлена вот сюда, вниз, спускаться должна. Функция убывает. А это означает, что первый корень, а значит и второй корень, будут положительными по знаку. Точно так же во втором случае, посмотрите, во-первых, устанавливаем, что это условие необходимо, если А меньше нуля. Если А меньше нуля, то мы видим, что точка пересечения обязательно должна быть ниже, корни должны существовать, и вершина параболы находиться должна правее. Будет ли это условие достаточным? Проверяем. Ветви параболы направлены вниз. Значит, мы себе представляем, как картинка выглядит. В нуле значение отрицательное, то есть картинка либо вот так, корни есть, либо вот так. Но этот случай нас не устраивает. Почему? Потому что вершина параболы находится справа, а значит функция должна у нас с вами возрастать. По-другому быть не может, раз справа находится. Абсцисса, вершина находится правее нуля. Значит, ветвь графика здесь должна подниматься вверх, функция должна возрастающей быть. А раз она возрастает, то значение, где она пересечет ось х, обязательно будет находиться правее. Ну, раз первый корень правее, то второй корень тем более правее. И получается, что это условие будет являться достаточным. Точно так же, посмотрите, работает метод Горба. Метод Горба. Мы опять разделяем уравнение на две части, выделяем в правую часть свободный член, а в левую часть обозначаем через g от x. Это у нас с вами будет парабола. Ветви параболы направлены всегда либо вверх, либо вниз, но парабола всегда проходит через начало координат. Вот через эту точку здесь и на этом рисунке через эту точку. Рисуем эти горбики для себя и пытаемся понять, что у нас происходит. Нас интересует вот этот случай, когда прямая пересекается вот по этой линии, вот по этой линии. Видите? Два корня тогда будут положительны. Если мы выше поднимемся, то корни разных знаков. Чтобы корни были оба положительные, вот здесь, смотрите, два корня отрицательных, а здесь два корня положительных.
Так что у нас получается что? Что если ветви параболы направлены вверх, у нас обязательно второй корень должен быть здесь. Вот эта парабола нас не устраивает. Второй корень должен быть здесь. Второй корень из этого уравнения легко находится. Он будет равен x равно минус b делить на a. Это должно быть строго больше нуля. И прямая минус c должна проходить ниже оси иксов, но не ниже, чем абсцисса вершины параболы, не ниже, чем минимум у нашей функции квадратичной, которая в левой части находится. Ну вот это условие, оно вот здесь вот выписано. Ну и второй случай, когда а меньше нуля, точно так же те же самые абсолютно мы с вами проводим рассуждения. Ветви параболы направлены вниз, парабола обязательно проходит через точку 0. Второй корень должен быть положительным. Ну и горизонтальная прямая нашу параболу должна пересекать вот на этом отрезке. От нуля до наибольшего значения функции, то есть значение функции в точке z с ноликом, а z с ноликом это половина вот этого корня z1. Корень z1 нашли, подставили значение и выписали уравнение. Ну вот в этом случае у нас схема, табличка получилась вот такой. Ну и в результате, если опять подводить какие-то выводы, то легко понять, что все сводится вот к этому случаю, что а умножить на c должно быть положительным, а умножить на b должно быть отрицательным, и дискриминант должен быть больше либо равен нуля. Либо эти же самые условия можно записать вот в таком виде, как здесь записано. Все эти условия являются существенными, то есть нельзя ничего выбросить, нельзя условия ослабить, ну и картинка будет выглядеть вот таким образом в этом случае. Значит, коллеги, я, наверное, на этом остановлюсь и сформулирую задачу, с которой я буду начинать следующее занятие. Посмотрите, давайте продвинемся чуть-чуть дальше. Ну, запишите, чтобы попробовать дома прорешать такую задачу самостоятельно, а потом и постарайтесь вот те идеи, которые мы с вами использовали, метод Виета, метод графический и метод Горба притащить вот к этому случаю. То есть дано вот такое опять уравнение, и требуется найти значение параметра а, при которых один корень уравнения больше единицы, а другой меньше единицы. Ситуация будет обобщена вот с той ситуацией, которая у нас с вами была разобрана в предыдущем случае. Там у нас в роли единицы выступала точка 0. Здесь будет выступать точка единицы. Ну и постарайтесь вот этот случай разобрать, случай вот этой задачи, используя три способа. Способ Виета, метод Виета, графический способ и способ Горба, метод Горба. Значит, мы продолжим следующее заседание семинара вот с этой задачи, обобщим этот случай, ну и продвинемся дальше, посмотрим случаи, когда у нас корни будут лежать на каком-нибудь заданном множестве. Коллеги, если есть какие-то вопросы, пожелания, пожалуйста, в чате можно написать. Всех ли устраивает время? Ну, во-первых, я хочу сказать, что у нас с вами хроника ведется. Я в прошлый раз показывал, где находятся материалы. Если вы что-то пропустили, если вы хотите вернуться и еще раз посмотреть в спокойной обстановке, вы всегда это можете сделать. Хроника всех наших мероприятий, она ведется. Если хотите, я здесь прямо в чате сейчас могу сбросить ссылку на вот эту страничку, где размещается наша хроника. Давайте я это все-таки сделаю на всякий случай. Так, я не помню наизусть название сайта, поэтому я сейчас в соседнем окошечке попробую открыть его, хронику наших семинаров, где у нас все будет фиксироваться. Сейчас я адресочек извлеку. Минуточку, пожалуйста, подождите. В прошлый раз я показывал, где размещается.
материалы нашего семинара. Ну, а сейчас еще раз просто ссылку прямую прямо брошу в чате. Так, семинар математиков. Кстати, тут и у ваших коллег семинар, у учителей информатики у нас ведется хроника, и у физиков. Ага, так, ну вот теперь я хочу сейчас оставить ссылочку. Сейчас, минутку, потерялся, заблудился. Ага, да, вот здесь. Брошу ссылку на страницу, где размещаются все материалы нашего семинара. Так, 42 человека присутствуют, ну 41 вместе со мной, 42. Коллеги, есть ли какие-то вопросы, пожелания, просьбы? Возможно, я слишком медленно рассказываю. Если хотите, я могу темп увеличить в следующий раз, побыстрее продвинуться. Но и в то же время не хочется сильно затягивать. Время и так позднее. Так, вопросов не вижу. Темп нормальный, да? Ну, я готов принимать любые критические замечания и подстраиваться под тот режим, который был бы для вас удобен. Значит, смотрите, я в дальнейшем продолжу вот эту серию задач, до какого-то момента доведу, а потом готов передать слово кому-нибудь из моих коллег, учителей, возможно. Может быть, мы каких-нибудь математиков пригласим, чтобы они рассказали о каких-то проблемах своих, которые они решают. Может быть, какие-то методические вопросы разберем, например, какие-то результаты, связанные с какими-то измерительными инструментами, которые в этом году нас ожидают. Ну, смотрите, все зависит от вашего желания. Главное, чтобы был интерес, ну и какая-то активность с вашей стороны. Если вы считаете, что семинар полезный, то мы его будем продолжать, стараться максимально. Ну, всем спасибо. Я не знаю, там как у нас в следующий раз, по-моему, на 4 выпадает число. Как вы отнесетесь, если мы 4 будем проводить в праздничный день? Наверное, может быть, не очень хорошо. Но я посоветуюсь с вами. И я вас в этот раз, по-моему, попросил написать адрес электронной почты, чтобы я сделал рассылку. Вот. И пригласил вас персонально, чтобы рассылочка шла перед началом каждого мероприятия. А то у меня адресов электронных пока не было. Надеюсь, вы там правильные адреса поставили, потому что иногда адреса с ошибкой идут, и рассылка не доходит. Количество людей в этот раз меньше, чем в прошлый раз, но надеюсь, что если этот состав останется стабильным и вы будете считать, что полезно, то будем общаться. Хорошо, я прощаюсь. Спасибо еще раз всем. Доброго вечера, спокойной ночи, приятных выходных и не болейте, самое главное.